Что, доброе утро. Много ворон. Новый день. Кстати, с 1 сентябрем все, да. Сегодня 1 сентября. Первый день осени. Как-то так. Что будет, я не знаю. Куда поеду, тоже не знаю. Будет ли вообще сегодня погода, тоже непонятно. Пока непонятки какие-то. Ну, всех поздравляю. Новый этап наступил. Вчера концерт отбахал в городе. Точнее, на Певческом. А вот салюты еще где-то были. Непонятно. Или в городе, или где. Ну вот, дома сижу, блин, погода какая-то странная. Уже 5 раз дождь прошел. С новым телефоном тут тоже боролся. Старый перестал что-то работать, интернет. 3 раза о пол полетел. Симку перестал, вроде все заработало. Выше поставил на ступень. Короче, сейчас на чай с Эльдаром. Ура. И будем жарить еще что-то. Сегодня первый день осени. Ну вот, смотрите, радуга над морем. Целый день дождь тут идет. Целый день. Беспощадно. С Эльдаром хотим идти на море чай делать и грильничать. Не можем. Целый день. Достало, честно. Зонтик свой возьмем, поедем. Большой мой. Ну, короче, выбрался. Ура, наконец-то. Сейчас Эльдар подъедет. Сходимся. Он единственный человек, который меня поддерживает всегда. Я еще гоню на него, да? Скот такой. Ну ладно, наконец-то Эльдар едет. Он вдалеке. Молодец. Уже видишь, что я его снимаю. Давай, подъезжай. Сейчас кто-то люлей получит. По имени Юра, да? Опять-то хрень там какая-то. Дебил, да, на дороге? Правда? Подрезает постоянно. Дякс, подъезжаем. Наконец-то кто-то меня вытащил из депрессии. Че, Катрин всем привет передает, да, нам? Она сегодня мне писала: я вас люблю. Че не брать, да? Ладно, пошли. Приперлись. Ура, наконец-то! Тупо дома сидеть. Надо гулять себя, блин. Что-то делать. Здравствуй, осень. Здравствуй, море. Все. Теперь уже все. Лето реально кончилось. Но мы еще, может, даже сегодня поплаваем. Посмотрим, как сейчас пойдет. Если холодно не будет, я пойду попрощаюсь с морем. Оно теплое, по сути, вчера было. Я даже офигел. Ну, реально, здесь холодно, а в море тепло было. Ну, как-то вот тепленькая такая, еле-еле. Водичка из-под крана. Нормально. Вчера с кадрами там напутал, блин. Что даже не знаю, что за видео получилось. Еще даже не смотрел. Так, что по пляжу? Все, спасателей нет теперь. Печально. Первый день осени. Здравствуй, осень, красивая ты наш. А вот Эльдар подходит. Слушай, я так подумал, давай принесем бревно. Мы сможем его принести сюда. А? Давай. Почему? Чего? Усталость? Ладно, разберемся. Ну смотри, оно сгниет. Если не мы, то кто, Эльдар? Ну ладно. Просто люди будут ходить смотреть. Нет? У меня шоколадка. Оп.
А тебе в рожу сразу прилетит. Ты тоже это знаешь? Эльдар, не кидайся. Не надо сюда кидаться. Тебе ее есть, понял, а не мне. Ладно, первый пошел. Вроде горит. Ну что, вентилятор, давай. Дело, ступай свои правовые законы. Вот. Нет? Надо дать разгореться опять? Ладно. Сейчас дадим. А, горит, горит. Вот. Ну все, тогда хорошо. И на меня, давай, давай. Назад на работу в этом ехать. Ладно, дам еще раз прикурить. На всякий случай. Только разгорается. Сейчас хватиться дам. Да. Разгорелось, сразу подкидываю нормально дровину. Все, ставлю. А воду-то я взял, а? Что ты боишься? Взял. Да, пришлось бы с моря набирать. Все как обычно. Обычно мы так и делаем, да? Ну все. Ну что-то все разгорелось. Горит. Куда оно денется? Он Эльдар там ходит, что-то делает. Короче, что там по воде? Огонь-то горит. О, она уже закипает практически. Нифига. Нормально. Чтобы не путать кадры, буду на одно это делать. Да. На одно что-то снимать-то проще. А, я еще закину дровину. Вторая закладка будет. Ну давай. Вторая закладка только. Вот, закидываю. Потому что дров там нету ничего. И ни о чем. И дождик капает маленький. Сейчас пойду поплаваю, Эльдар. Уже разделся. Что там по воде? А, ну, о, оно уже закипает. Что, с огнем? Ну, огонь есть. Небольшой, маленький. Хватит ругаться. Так, что, закипело, нет? Ну, закипает уже, вот. Все, открываю чай. Пожарим потом, когда я выйду. Ложка вообще улетела куда-то.
Ну чё, нет? Все закипело, нормально все. Вентилятор больше не нужен. Сейчас вместе пойдем с ним. Нормально. Красиво, да? Третья закладка. Что-то дровишки-то кончились. Закинул, что было под руками. Красиво, да? Без деревяхи здесь. О, смотри, раскопали за меня. Нифига себе, блядь. Кто-то постарался. Да. Нифига, так просто. Кажется, здесь немного. Вау. А я знаю, кто. Там один крендель. Здесь лучше заходить, Ильдар. Пошли там зайдем. У знака. А где знак? Знака нету. Знак отнесли вручную. Нет. На лодке его отвезли. Он весит нормально. Килограмм 40. Да. Сейчас зайдем, вот до камней дойдем и зайдем направо. Ну ладно, что, будем здесь заходить, я не знаю. Нормально, ненормально здесь. Вода-то холодненькая. Здравствуй, родненькая. По коленкам бьет холодная вода. Значит, я последний раз иду сегодня. Все. Тем более сегодня 1 сентября. Фу. Фу. Фу, бля. Все холодно. А я дальше не пойду. Я так окунусь и все, чисто. Я с морем попрощаться, Ильдар. Слышь? Блин. Нифига себе холодно, да? Как с душа холодная вода. Только... тут ты уже не отвертишься. Сука. Нифига аж поднимает. Все, с меня хватит. Холодная, все, я не хочу больше. По ногам бьет чуть-чуть. Спасибо тебе. Фу, блядь. Спасибо тебе, море, мы тебя любим. За то, что ты нас всегда любила все это время. Сейчас. Давай. Мочи. Мочи, давай. Ладно, ладно, и все. Я валю. Уплыть пытаюсь. На волнах. Ребеночек, блин. Ай, блин. Волна, маленькая волна. Весело, да? Камней нету, подожди. Не, нету. Давай. Володя, ты что творишь? А? Володя, ты что творишь, а? Юра Копанский. Давай, ну. Придурок. В ухо вода. Кто-то присунул в ухо мне, рыбка какая-то. Не знаю, придем мы еще, нет, в следующий раз. Надеюсь, все зависит от погоды. Но если что, уже попрощались.
Круто. Чувствую себя сразу грешником, смывшие грехи. Круто. Все. Теплый песочек — это наше все. Нормально. Все, вышли с воды, камера сушится. Через ветку снимаю Эльдара. Вон он. Что-то я не понимаю, она включилась, нет? Она работает, нет? Горит экран? А? Ну и нормально. Просто не слышно нифига. Она же после воды всегда так. Ну вот, размешиваю чай. Все. Сейчас еще, кстати, мед сюда пойдет. Мед-то этот, пчелиный. Или чей там? Ну, он настоящий самый. Фух. Хоть снимаешь? Нет, я же не слышу. Колбаски вон. Сейчас в ход пойдут. А где эта фольга? Есть, да? Ну, тут режу колбаски. У негра отрезали. Ладно, шучу. Так, ладно, закидываю дровишки. Намного и не надо. Чисто только пожарить сосисочную вечеринку. Камушек нашел сразу. Копилочку. Так, ладно, вентилятор запускаю. Опять все ходят, смотрят, блядь. Вот я про это и говорил, что неприятно, что все ходят, смотрят. Сейчас разгорится. Такую поляну накрыли, да? Эта хрень здесь ползает. Скалопендра или что это? Иди сюда. Нет, все. Ты там будешь. Все, дрова вспыхнули. Ну что, ставлю. Блин, выпрямить надо ее сейчас. Да. Ну что, выпрямил сковородку. Бля, я, по-моему, даже перебил случайно. Да пофиг, зато она будет работать. О, зато стоит. Ура. Ну что, Эля, сфоткай меня, слышь? Можешь сфоткать с сардельками? Нажми на маленькую, потом на большую. Не, а вот оттуда сфоткай, оттуда вот. Сейчас, подожди, я скажу когда. Давай. Все, спасибо. Кстати, непонятно, они жарятся, не жарят. Да, нормально вроде. Вилки есть две, нормально. Видишь, я не люблю, здесь все ходят. Надо будет переставлять это, деревяху. Или в другое место уходить, с моря. Ладно, убираю вентилятор, а то они быстро приготовятся сейчас. Нам не надо.
Да-да, и не говори. Ну все, я оделся, ура. Наконец-то. Че тут? Сосисочная вечеринка. Типа вареный, жареный, непонятно, что будет. Главное, что готовые. Масла-то нету с собой. Нормально. Как-то делаем на воде. Чуть-чуть. А, крышка есть. Можно же с крышкой их делать. Сейчас чай снимем. О, пожалуйста. О. Так, ну чё? Это же вода, правильно? Правильно. Все, стряхнули. Закрываем. Переворачиваем. По мере возможности. Да, приготовится. Нормально. Соус взяли с собой. Он такой. Ну, я взял. Хрена я выключаю камеру. Блять, все так неудобно. Здесь не упадет. Что там с булочкой? Пожарилась? Да, пожарится. Прилипло чуть-чуть. Ничего, бывает. Ну что, жарим дальше. Жучок, иди отсюда. Жучок, ты же жить хочешь? И сожгем. Утилем работает. Вообще хорошая печка, да, Ильдар? Правда? Давай кушать, слышь? Эля. Соусом, ура. Сардельки вкусные, сосиски эти. Прикольно получается. Как типа лаваша такого. Вкусняшка. Представляете, да? Я тут стоял, крутился, плавки выжимал, и вот задница об шипы вот эти, и не знал, сел на них. Че ты ржешь? Плакать надо. Ладно, надо пойти руку помыть. Ах. Вот юрец, а. Странный чел. Бывает. Фух. На, вот так вот. Задница сел на шипы. Ничего, ничего. Ну вот и все.
Сейчас будем костер делать. Ладно, все, загрузили. Печка остынет. Сейчас все сделаем. Газету подложу сейчас. Ну что, первый пошел. Часть такой будет представление. Уже пошло вон. Дать только прикурить надо и все. Третью скорость поставил. Нормально. Ну все, горит, ура. Или все-таки надо подуть, надо подуть. Вот это горит непонятно. Все горит, теперь точно горит. Все, теперь зажгли по полной, я разжег. Я разжег. Это сидит там. Офигенный костер. Кругленький. Офигенно, да? Свое, чужое. Какие-то что-то не сожгли люди, вон взяли палки, сюда добросали. Еще и чай есть. Ты рад, нет, что чай еще есть? Ты будешь есть, нет? Там еда стоит твоя. Хавай, хавчик. Еще пошел веток собрал. Горит так, да? А, чуть лысину не обжег, которая и так уже лысая. Просто. Ход заблокировал, все равно дует с города ветер. Блин, офигенно, да? Как ты думаешь, еще костер, нет? Эля. Чего? Хватит. Что по городу сегодня? Олимпию отсюда видно, ничего себе. Спасателей нету, все.
Кто-то плавает, но мы тоже плавали. Все, костру конец уже. Больше не подкладываем. Сейчас пойду над Эльдаром поприкалываюсь. Бабушка, а почем вы цветы продаете? А? Бабушка. Звук заткнись. По роже, да, Эльдар? Не хочешь, нет? Свинья. Балка. А? Балка. Чего? Камец. Балка. Заткнись. Рассказывай, у тебя бизнес, значит, свой, да? Продаешь? Почем? Бухой? Цветочки. Юра. Как бабка торгует на базаре цветами. Ладно. Да, бухой, чаем напился. Бухой свободой. Хожу тут, вон, бревно нашел, еще одно полено. Столько камней нашел, вообще шикарный камень. Это редкий камень. Офигенно, блин. Вот я говорю, таких камней собираю дома очень много у меня, больше чем 50 килограмм. Уже 6 вечера. Сидим с этим пельменем. Камней набрал много, ура. Сидит, что-то жарит. Это мужик непонятный там левый. Ну там хрень какая-то. Цветы собрал. Жарь, жарь, давай. Уехали с Эльдаром, сразу дождь пошел. Удивительно. Офигенно, давай налево. Как-то мы предсказали. Не лево, а налево. Сказали, как дорогу. Ты предсказатель, да. Камней набрал где-то 2 кило или 3. Ура. Дожди нафигарит. Опасно! Пока не видно, куда ты 200 едешь. Ё-моё.